Всем привет! Вы находитесь на канале Лунабайк. Меня зовут Дмитрий, и у нас сегодня очередная распаковка. Я продолжаю готовиться к зиме. Сегодня у меня очень долгожданная посылочка. Давайте ее откроем. Открываем. Что же у нас в коробке? В коробке у нас очередные покрышки Чао Янг. На этот раз Snowstorm, шипованные. Вот такие вот. Давайте их достанем и посмотрим поближе. Коробочку убираем в сторону. Так, одну мы отложим. Думаю, они одинаковые, поэтому нет смысла рассматривать каждую. Так, кстати, мне кроме покрышек прислали еще 10 шипов. Я их заказал, скажем так, на пробу. Ну и мало ли, может где когда что выпадет. Будет подменный фонд. С шипами разберемся позже. Давайте посмотрим на покрышку. Ну, как я уже сказал, шипованная. 152 шипа. Технология Shark Skin. То есть у нас вот эта вот верхняя часть дополнительно укреплена слоем, который защищает от пробоя. Шипы довольно приличные. Я, честно говоря, ожидал, что они будут немного поменьше, а они оказались вполне себе такими большими, сравнимые с теми, что у меня были на Big Frame. Понятное дело, что на Fat Mami у меня шипы поменьше, потому что это супер легкая и супер накатистая покрышка. Эта покрышка служит немного для другого. Эта покрышка должна грести. Ну, собственно, для этого, вот, смотрите, нужны вот такие боковые протекторы. Шипы расположены в 4 ряда. То есть в центре у нас нет шипов, а по бокам шипчики есть. Корд у нас нейлоновый. Так, вес мы сейчас проверим. Покрышка, понятно, складывающаяся. Вот такая вот огромная покрышища. Давайте в центр поставим весы. Включаем. Достанем вторую покрышку и взвесим. Тысяча 436 грамм. Конечно, покрышки тяжелее, чем те, что стоят у меня сейчас. Fat Mama она все-таки покупалась для того, чтобы быть легкой. На лето не нужны такие большие протекторы, а вот зимой такие протекторы понадобятся. Они, собственно, и добавляют веса. Плюс технология Shark Skin. То есть невозможно сделать более крепкую покрышку и не добавить к ней веса. Сами протекторы здесь, наверное, центральный, самый маленький протектор, выше или такой же, как у Fat Mama, крайний протектор, то есть самый большой. Ну, то есть каждая покрышка должна служить своей цели. Для зимних покрышек такой вес вполне достаточно, он все равно меньше, чем на Big Frame. Big Frame у меня весили, по-моему, 1560 грамм. То есть разница практически в 200 грамм. В общем, вот такие вот покрышечки. Более подробней я расскажу, когда буду устанавливать их. То есть я их обязательно измерю, то есть какая ширина на ободе. Ну, и так уже, честно говоря, видно, что вполне прилично. То есть своим 4 дюймам соответствует. Но мы это все равно проверим. Обязательно
сниму испытания, попробую погонять по снегу, погоняю по льду. Ну, возможно, испытания на льду я проведу еще немножко позже, потому что сейчас его сложно будет встретить. Зима только началась, и просто нету накатистого снега. Собственно, для чего я купил шипованные покрышки, чтобы, когда я передвигаюсь по городу, я не скользил на льду, на утопленном накатанном снегу. В лесу-то понятное дело, что шипы как бы и ни к чему. Там наоборот важен гребучий протектор. Ну, в общем, ставим лайки. Ждем следующего видео. Подписываемся на мой канал. Ссылка на магазин fatbiker.ru вы найдете в описании, там где покупал эти покрышки. Ну а я прощаюсь с вами. Всем пока.